Актеры Тюменского драматического театра с гастролями в Сургуте. На сцене Тартюф Мольера. Югра и Тюмень по инициативе губернаторов Натальи Комаровой и Александра Мора запустили межрегиональный проект «Культурное сотрудничество». О том, что можно посмотреть сегодня, расскажет наш корреспондент. Ведь мне нет лучшего занятия, чем злить глупцов. Охотно смогу их доконать созревшим только что решением одним. Под маской святого скрыта истинная, далеко не благодетельная сущность. Обедневший дворянин Тартюф – большой обманщик, который умудряется рассорить всех и завладеть чужим имуществом. Спектакль по пьесе Жана Батиста Мольера обличает лицемерие. Философская комедия о том, как важно оставаться человеком в любой ситуации. Тартюф, святоша. Мы в данном случае никакой нет современной интерпретации этой роли. Человек, который втерся в доверие к Аргону, живет с ним и предает его. Друг, который предал друга. Актеры Тюменского большого драматического театра с гастролями в Сургуте в рамках межрегионального проекта культурного сотрудничества между Югрой и Тюменью, которые инициировали губернаторы Наталья Комарова и Александр Мор. И мы всегда рады, потому что тот теплый прием, который нам организовывает и югорская земля, и зрители, которые приходят на спектакли, для нас очень ценны. Билеты на спектакль раскуплены за несколько дней. Свободных мест в зале нет. Очень хотела побывать, я наслышана об этом спектакле, что говорят, очень интересно. Интересная постановка, и для меня это такой интересный опыт здесь побывать. Жители и гости города сегодня смогут посмотреть классическую комедию «Водевиль Ханума». Сегодня большие и малые города нашего огромного региона, нашей Югры, видят хорошее, потрясающее профессиональное дело, искусство. Сегодня полный зал, вы видите людей, и смех, и аплодисменты. Это все результат, поэтому огромное спасибо. В сентябре с гастролями актеры Тюменского театра посетят Ханты-Мансийск со спектаклем «Беспреданница». Все спектакли можно посмотреть по пушкинской карте. Елена Каткова, Роман Турбин, «Вести Югория», Сургут.